По количеству объектов я уже и вы отметили, что это второй объект, который мы вводим. Первый был в Симферополе. Сейчас на выходе мы готовимся к сдаче аналогичного объекта в Жулянах. Хочу отметить, что в программе Евро-2012 по выполнению этой государственной программы была также введена вышка в Донецке. Ну, строили ее не мы, это были деньги бюджетные. Она в, в целом в комплексе вместе с терминалом, с полосой э, строилась в Донецке. Дальше мы планируем э, до 2015 -го года начать строительство в аэропорту Дани э, Днепропетровск, Одесса. И, безусловно, мы со следующего года начинаем объявлять тендер на строительство аналогичного объекта в международном аэропорту Борисполь. По программе в целом у нас запланировано до... 17-18 года во всех международных аэропортах иметь аналогичного плана объекты, которые в принципе подтвердят полное соответствие Украины всем нормам и стандартам международного авиационного пространства. Щодо модер... модернізації української аеронавігаційної системи в цілому, як проводиться така робота? Чимало ж об'єктів були зведені, певно, за радянських часів? Що відбувається там, як модернізуються тамтешні системи? Ну, я хочу сказати, в 1993 році, коли ми були створені як е, державне підприємство, Украины после распада Советского Союза. К сожалению, нам досталось спадщину, скажем так, оборудование морально устаревшее и на 70-80% уже имеющее амортизационный износ. Из центров управления воздушного движения мы имели более-менее нормальный центр только в Борисполе, это был центр, построен шведской компанией Теркас. И на тот период он уже отработал 10 лет, хотя это было еще достаточно современное оборудование. К сожалению, начат был проект реализации модернизации радиационной системы в Советском Союзе. И в Борисполе планировалось установить автоматизированную систему Стрела. Строительство было начато в 1982 году к сожалению, оно затянулось, и в результате вот тех событий, которые я сказал, оно не было закончено. Поэтому предприятие, как молодое предприятие, которое получило такое наследство, имело перед собой огромнейшие задачи по модернизации технических средств, по совершенству структуры воздушного пространства, по увеличению количества воздушных трасс. И все это происходило на этапе экономического кризиса, падение производства, и авиация – это отрасль, которая быстро реагирует на все экономические негоразды в мире. Поэтому это было связано, конечно, с ограниченным количеством средств. Но, тем не менее, мы трудились над этими вопросами. И сегодня я могу сказать, что мы практически те 70% морально устаревших технических средств заменили на абсолютно новейшие современные средства. Для примера, в аэродроме, аэродроме Харьков вот за последние только три года мы установили новый аэродромный локатор итальянского производства. Установлен новейшее современное авиационное средство, как WardME. Возможно, это не для всех телезрителей понятно, что это такое, но специалисты, которые... В авиационной отрасли немножко разбираются, они понимают, что это. Мы э, установили сейчас новую автоматизированную систему третьего поколения, которая соответствует всем требованиям и стандартов и стандартам международных э, авиационных э, ну, компаний, Евроконтроля, КАО и так далее. И э, многое-многое другое мы сделали. Поэтому сегодня... Скажем, мы можем гордиться тем, что оснащение организационной системы Украины полностью адекватно и ничем не хуже, чем в развитых европейских странах. И это правда. Юрій Анатолійовичу, от зараз ви перелічували говорите, говорили, було встановлено обладнання італійського виробника. Знаю, що на вишці, яку презентували сьогодні у Харкові, також обладнання встановлено іспанського провідного так. виробника. А чи має ваша компанія досвід співпраці з вітчизняним виробником? Знаєте, сьогодні часто говоримо, що так. варто слід підтримувати вітчизняного виробника. Чому ж ось тут такі переваги, чи є, є які для цього об'єктивні причини? У нас есть примеры, и сотрудничества с отечественными производителями. Допустим, во Львове мы сегодня инсталируем новую автоматизированную систему, которая была разработана и выпущена украинской компанией «Аэротехника». Почему мы стараемся устанавливать разного плана оборудования разных производителей – я отвечу на этот вопрос, поскольку предприятие само по себе выполняет монопольную функцию, и мы природные монополисты, если мы монополизируем рынок по основным средствам, то в дальнейшем у нас могут сложиться не совсем, скажем так, простые отношения с производителями. Другими словами, когда допустим, все организационное оборудование, установленное в стране, выпущено одним производителем, производитель в этом случае что начинает делать? Капризничать. Он говорит, вам нужен новый апгрейд там, или модернизация, это стоит столько-то. Иногда модернизация стоит больше, чем когда-то мы устанавливали эту систему. Когда мы имеем системы, автоматизированные системы, это основное как бы, сердце в любом аэропорту и у провайдера как бы в центре управления полетов это то на чем трудятся диспетчера это информация от локаторов от различных других технических средств и мы имеем везде разное у нас есть возможность на основе рынка выбирать на лучшее предложение у нас сегодня в Украине стоят локаторы итальянского производства, испанского производства. Мы до сих пор эксплуатируем локаторы российского Сегодня российского, в прошлом это советского производства. И мы все время выбираем предложение там, где цена соответствует хорошему качеству. И в этом случае у нас предложение от производителей конкурентно способное. Поэтому, к сожалению, мы не можем похвастаться сегодня, что у нас на украинском рынке есть хорошие украинские локаторы, но я думаю, что тот кризис, который был, он прошел, и в дальнейшем, в будущем украинские компании, значит, смогут выпустить локатор, который будет также востребован на рынке украинском и в том числе будет использован у как технические средства для контроля за движением воздушных судов. Юрій Анатолійович, наша розмова, наша зустріч відбувається і на, на початку програми. Ми про це згадали напередодні професійного свята авіадиспетчерів. Зазвичай такі дати стають приводом не тільки для привітань, а й для того, щоб звернути увагу суспільства до певних проблем, галузевих проблем, які існують у галузі. Отже, які проблеми сьогодні є найтуальнішими для вашої служби, для вашого підприємства, якщо є, звичайно. дуже складний питання. Проблеми є завжди. Если нет проблем, то я могу сказать, что, наверное, что-то вы не так делаете. Да, сложно, да, тяжело. Мы пытаемся их решать. Если говорить о каких-то глобальных проблемах, то э, на сегодня я не вижу вот, на рынке организационных услуг каких-то глобальных проблем. На сегодня мы нашли полное взаимопонимание с руководством и в Министерстве транспорта, и в Кабинете министров. Наконец у нас перестали депутаты рассматривать наше предприятие как предприятие, которое ловит деньги с очком с неба. К сожалению, на этапе 98-97 годов мы слышали такие возрасты в зале, что это деньги, которые падают с неба, надо просто поставить сачок, и у кого сачок больше и длинней, тут больше может получить дивидендов. Мы доказали и показали, рассказали, что это не так. Что это средства, которые идут на развитие современнейшей инфраструктуры. И что это имидж государства. И надо отметить, что за 20 лет существования предприятия, а в прошлом году мы, отмечали ровно 20 лет, ни, один, ни одна гривня Государственный бюджет не была потрачена на развитие организационной системы. За исключением того, что я сказал, вот под Евро-2012 один объект был действительно построен за бюджетные средства. Это вот вышка, аэродромная вышка в аэропорту Донецк. Но она была просто комплексным решением, поэтому финансирование шло, ну, шло целевое финансирование, от финансирования полосы до вот этого объекта инфраструктурного в Оренционной области. И надеюсь, что в, если даже будут какие-то глобальные проблемы, нам удастся их решить совместно с руководством, с кабинетом министров и с нашим коллективом. Потому что даже профспилки наши, вот они сегодня настолько уже выросли, что в их, скажем так, диалогах с администрацией не звучит в первую очередь заработная плата, как это было несколько лет тому назад. Мы сегодня с вами, не, ну, к счастью, я скажу так, не слышим возгласов пока со стороны профсоюзов о планирующихся забастовках диспетчеров, как это сегодня, если вы знаете, звучит в Европе, в связи с теми реформами, которые пытаются проводить там. И это, я считаю, хороший показатель того, что все, что мы делаем, мы делаем правильно, и температура тела абсолютно нормальная. Приємно, що завершуємо розмову на такій оптимістичній ноті. Час нашої програми вичерпаний. Дякую, що були сьогодні гостем студія. Нашим глядачам. Я нагадаю, що ви дивилися програму Харків Лайв, у рамках якої спілкувалися з генеральним директором державного підприємства обслуговування повітряного руху України Юрієм Чередниченком. На все добре!